Привет! Если вы во время пения чувствуете, что у вас нету опоры звука, то смотрите это видео до конца. Меня зовут Анастасия Медведь, я основатель онлайн-школы вокала «Я умею петь». В первую очередь я хочу обратить ваше внимание, что вы должны правильно дышать. Как дышат правильно вокалисты? Вы должны набирать воздух так, чтобы у вас живот при этом отопыривался. Это значит, что вы набрали легкие, полные легкие воздуха на 100%. Итак, когда вы так уже правильно дышите, делайте следующее упражнение. Произносите резко слог «ха», но так произносите, чтобы у вас во время этого произношения мышцы живота активно работали, как бы помогали выталкивать резко этот звук «ха». Так давайте вместе со мной сейчас мы попробуем это сделать, упражнение. Ха! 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 И так делайте 10-15 раз. Дальше, после этого, вы приступаете к работе над текстом, над песней, над которой вы работаете. Например, «Я хочу узнать секрет, как научиться красиво петь». Когда вы так проговорили 2-3 раза текст песни, второй куплет, третий куплет, припев, первый куплет, тогда вы можете петь песню. Я хочу узнать секрет, как научиться красиво петь. То есть при каждом слоге вы выталкиваете звук. И так выталкиваете, чтобы у вас мышцы живота работали активно. И тогда у вас будет опора в звуке, появится голос на опоре. С вами была Анастасия Медведь, ваш личный педагог вокала. И желаю вам успеха в вашем вокальном творчестве. Всем пока-пока!